Вот такой вот старый домик на канале Мастерская Сеньора Арсения. Добрый день всем. Вот. И очень красивая местность. Это лесок небольшой, где есть белые клавиши берез. И в этих белых клавишах берез находится вот такой домик. Домик в лесу. И вот березовая аллейка. Тоже красиво. Смотрится шикарно. Сейчас я вот так вот сниму. Хотя ты знаешь, нижние три плитки, Дима, немножко уехали. Сейчас я их поправлю чуть-чуть. Они пока на пене сидят. Сейчас я их примудрю. Вот, выходишь за калитку, и сразу вот такая вот красота появляется. Домик, сарайчик, подъем на самый верх. Вот тоже сарайчики. Тут раньше жил писатель. Писатель, фотограф. О, красиво. Теперь вот как тут внутри. Такой домик небольшой. Вот сюда. Вот сюда. Детских книжек целая куча. Матрешка. Тут есть малыш, 2, 3 и 5 лет. И вот для них будет такая красивая комнатушка. Вот тут мы делаем сейчас ремонт.